Очень жалостливая песня. И там тенор присоединяется. Как добрый человек, жалость берет он сироту, свою семью и любит, и кормит, это ритм-нота. Все, вот и вся песня, да? Вот и вся песня. Да, вся песня. Ну и вот хорошо стоит легато. Там надо легато на дыхание. If you wanna me, I know a galaxy and the alright. I the music don't stand for life. Снимаешь? Да. Да, снимаю. Ну, не себя снимаю. Могу вас. Меня не надо, меня не надо, меня не надо. Не. Смотрите, какое платье красивое. Какое платье у вас красивое. Ладно, чего вы? У меня часы хорошие. Президентские. Серьезно я тебе говорю. Вот посмотри, какие часы. Ты не видишь. Я видишь. Там президентские, этот самый, ему подарили. Да, когда ему премию давали. А носите вы? Ношу я. Золотые. Правда золотые, да? Правда золотые. Видишь, ну, можно сдать, здесь. Когда будут. Зачем сдать? Ну, когда будут. Я сама буду носить. Я золото люблю носить. Ну, я тоже люблю серебро носить. Хватит с собой любоваться. Ну, а когда... Я пошла. А мы что, не пойдем этот? Я должна приготовить это, достать. Вам не поздно? Не поздно. Знаете, мы сейчас куда пойдем? Так, завтра надо подумать, во сколько встанем. Знаете, мы сейчас куда? Мы что идем делать? Мы идем... Что мы идем делать, Ирина Евгеньевна? Мы идем на решетке жарить рыбку семгу. На углях. Да, на углях. А времечко-то тем временем. Скажу, сколько? 22:38. Одеяло вон лежит. Как? Красное. Ага. Вот. Ну, там очень большой пододеяльник, сам видишь. Да я все втяну. У меня очень большая комната с роялем. Пойдем мы, короче, на углях. Смотрите, какой потрясающий камин. Сейчас Ирина Евгеньевна здесь разведет огонь. Мы сделаем угли. Ну как, не мы, а Ирина Евгеньевна, потому что я в этом ни хера ничего не понимаю. А Ирина Евгеньевна у нас молодец. А вы без жидкости? Конечно. Конечно. Жидкость. Для розжига. Не надо. Она же такой химический. Что вы тут смотрите, кстати? Что-то такое интересненькое. Это я не смотрю, я смотрю. Это. Там гений хороший фильм идет. Мне нравится. Сейчас мы переключим. Ну, у вас дрова-то прям сушеные, да? Они быстро разгорят. Все загорится. Мы сидим здесь. Делается. Ну как это делается? А вот это для углей. Походная штучка. Угу. А вы заслонку открыли, ага. Открыли. Для меня просто это больная тема теперь. Да. Угу. Офигеть. Вы посмотрите, как оно все разгорается. С какой скорости. Угу. Сейчас будет жарко. Да, здесь жарко будет? Вот здесь вот. Да. Ну ничего, жарко, не холодно, можно ее потерпеть. Вот у меня какая кофточка, футболочка с Bubble Comics Con. С того, куда я ходил-то, помните?
Вот, пригодилась, хоть где-то ее можно теперь надеть. Дом поносить. Дома. Я, по-моему, сегодня в ней на почту даже бегал. А что у тебя на почте? Какая тебе? Что у тебя там? А мне наклейки пришли, я побежал их забирать. Что-то губы какие-то фиолетовые, да? У меня. Нет, нормальные губы. Или это на камере такой Может, свет? освещение такое. А пахнет как вкусно. Посмотрите. Вот мои дети поэтому здесь и жили. Им все вкусно пахло. Можно было посидеть отдохнуть здесь. Знаешь? Понимаешь. Какой огонек. Слушайте, очень вкусно пахнет. Дымком таким. Лего. Слушайте, Ирина Евгеньевна, вот с вами не пропадешь. И в разведку, и в поход. И попеть можно. Девушка, вы в походе были? Какая вам девушка, я ж в поход ходила. Все, я уже не девушка. Вот, я уже женщина. Диванчик какой, тоже удобненький. Немножко дымит комнатка. Реально, мы сейчас напелись. Уже спать надо ложиться, а мы рыбой снились. Но горит, конечно, очень классно. Вспомнил песню Go Gadget. Ирина Евгеньевна, вы нас запираете? Запираете нас? Нет, сейчас еще нет. А, мы же на улицу пойдем. Я курочку с собой взял. Что? Мне кажется, она провоняет сейчас дымом этим. Да и я весь, собственно, тоже. Ты слышишь? Успокойся. Сейчас разберемся. Сейчас только кое-что возьму. Вот он мой золотой. Слушайте, он копия моя Муся. Вот по внешности, по характеру, он копия Муси моя. Да ты мой золотой. Нет, ну Муся у меня повреднее, конечно. А он прям совсем Плюшкин. Ну что ты мой сладкий. Все, ночью ко мне придет спать. Ну что ты мой золотой. Вкусный телефон. Что там тебе? Вкусненькое что-то дают, да? Ты мой золотой. Что там такое? Вкусняшку дают, да? Что она там ходит? Она там ходит тебе вкусняшку, наверное. Да, ты думаешь. Сижу, отдыхаю. Ты пришел ко мне, пупсик мой. Он копия моя Муся, вот прям копия. Да и пушистый, но она повреднее, а он прям совсем ласковенький. А потом удивляюсь, откуда у меня глисты там всякие. Эти язвы сибирские. Не от котов язвы сибирские. Ну ладно, просто язвы. Я однажды пришел к терапевту, говорю, у меня желудок больной, язва. Она мне такая говорит, как будто она провидится. Ну, не провидится, как будто она видит меня насквозь. Кошек меньше целовать надо, она мне сказала. Я говорю, нифига себе. Она мне сказала, кошку меньше целовать надо. А мне все потом в один голос говорят, нет, это все бред. Что она тебе сказала, дура? А я люблю. Вот как будто бы она видит, как я дома сижу и целую. Муся. Никак не замысловато. Муся. А как еще называть? Муся, Вася, блядь. Вот и все. Лео. Он же знает, что он Лео. И он знает, что он котик. Ты котик? Ты знаешь, что ты котик? Он знает. Котик. Какой он, конечно, пупсик. Рыженький пупсик. Да, давайте к огню, потому что что-то весь дым уже на меня идет. Я же даже Ага. Сейчас будем химичить.
Я уже начинаю хотеть спать, потому что вчера я лег уже, в это время я спал. Хорошо же. И не то слово. А завтра мне надо к 2 занятиям. Сергей, ну не смотрите на меня. Я дурак. Сейчас записываю, смотрю, а я не записываю. Просто я уже и на полу с котом повалялся. И походил по комнате, дым поснимал, который на меня уже шел. Я пересел оттуда, даже куртку взял свою. Ты мой золотой ребенок, да? Ты золотой ребенок? Конечно. Ой. Вот. И что я говорил там? Говорил, что нету газа сегодня. Сегодня Ирина Евгеньевна говорит, газа нет. Анжелика, а давайте выпьем. Представляете, если бы я один бы приехал, что бы я делал? Кого вы ищете? А где у меня телефон? Дым. А телефон-то холодный. Телефон-то холодный. Мой-то. А он лежал там прям. Где лежит? Ну, на столе. Но он прям холодный. Не тот, который я держу, а который у меня в руках. Они у меня оба в руках. Слушайте, я не провоняю вот дымом? Провоняешь. Провоняю? Приятно. Провонял дымом. Слушайте, у меня реально фиолетовые губы или у меня шиза? Нет, освещение такое. Рано еще фиолетовым-то губам быть. А, не, нормально. Слава богу, нормально. Нормально. Как, блядь, показать-то вам? Ну, вот здесь вот выглядят они получше. Вот с камеры. Нормально снимаю телефон на телефон. Но почему-то вот здесь они выглядят более естественно, чем на мне. Может, действительно освещение. Короче, представляете, газа нет. Соответственно, нет отопления, нет воды, нет... ну, то есть не приготовить ничего. Да вот что бы я делала один. Мы поели сейчас салат вкусный, сделала Ирина Евгеньевна, но она сделала просто его, как бы просто салат с овощной. То есть я в последнее время пересел, я вот там снимал даже, что я больше беру вот сейчас именно овощей, никакого мяса, то есть нигде не беру, чтобы после KFC я траванулся. Хотя, когда приехал сейчас на станцию, я... хотел зайти в KFC, но подумал, что нахер, не нужно. Посмотрите, ты ко мне идешь, пупсик? Привет. Он ложится на мою курточку, ну конечно. Он придет ко мне ночью и будет меня насиловать. Да ты мой пупсик. Как моя кошка делает, вот то же самое. Мнет. Кстати, куртка новая, ни разу не надевалась. Я ее купил года 2 назад. Что-то за какие-то там дешевые деньги. У этих у таджиков или у киргизов, не знаю, у кого там. Вот, и ни разу ее не надевал. Вот что бы я делал один? Ну, сейчас окно открыли, поменьше дыма стало. О, мама, дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел. О, мама, если б ты знала, о ком я учу. Но о нем говорить, мама, просто не хочу. Ты чего пищишь? А, это не ты, это в телевизоре. Ты сел, конечно, прямо на мой телефон второй. Давай сюда мне куртку и телефон сюда. Я помню, как я от него прятался на 2-м этаже. Думаю, господи, он мне не даст спать. А он прям на меня ложился. Прям вот он даже не в ноги, а прям на тебя. А он такой крупный котик-то. Привет. Да ты мой золотой. Крупный и пищалкин, да? Ты пищишь у нас. Он пищит. Он не мяукает так. А такой... Так прям. Слушайте, ну это пипец. Все, мы сейчас поедим, и я лягу спать. Завтра надеюсь, что все дадут в горячий, ну, в газ. Я смогу нормально умыться, и все, и я буду счастлив.
Мы утром позанимаемся, я пойду... Наркологической? А зачем тебе? Я поеду в Москву. Ищу кота Бодрова. В Москву. Так. Сейчас, короче, Ирина Евгеньевна мне написала какие-то номера таксистов, видимо, свои тут какие-то, я не знаю. Я вызвал Яндекс такси, 100 рублей всего лишь стоит, но ходить я, наверное, не буду, я все-таки буду вызывать такси и ездить на такси. Потому что, Ну хорошо. вы знаете, А почему я? ну, Почему не попросить пиздячить со станции до сюда я не хочу. Ну, во-первых, Павел Гаврилович любит делать преждевременные выводы. Во-вторых, Вот так. он сейчас Вынесли. Сейчас мы, знаешь, как чем-нибудь помашем. Или, может быть, пиццу какую-нибудь взять, пошебрушить. Ну, Нет, шебуршить палочку. не нужно, просто вот там есть дырочка, где-то она там. Поддувало, которое называется. Я сейчас надую здесь, потом будем есть рыбу с этим, с пеплом. Прикольно, правда? Ну, это да. Так вот, просто так рыбу. А с дымком на костре. Короче, Ирина Евгеньевна набрала угля. Набрала угля в камине. Давайте, машите. А если дунуть просто? Не надо, ну дуть можно, но дунькой станешь. А нам же огонь не нужен, нам нужно... Да это понятно, просто я имею в виду ничего, что потом с пеплом жрать будем. Там пепла нет. Но он все равно, вот если сильно дуть. Не надо сильно дуть. Он как раз летит, когда ты сильно А вот я и дуешь. говорю, ничего так. Ты хочешь с пеплом? Нет, Это это, конечно. полезно, это березовые дрова. Альха. Нет, это не ольха, Слушайте, береза. аромат какой. Я уже слышу. Да, а рыба быстрая вообще. Ой-ой-ой, как вкусно пахнуть она стала. Прелестимо. Водный материал. Мангальчик есть большой, но это много есть. Ирина Евгеньевна курткой машет. Да, штанами, А, штанами. рейтузами. Ой, извините, тебя. Нет, не на меня. Дым стал на... О, Покажи ему фигу, он уйдет от тебя. пошел он отсюда. Нет, он меня не понимает. Сейчас мы посмотрим. Ну-ка. О, Да, главное не навернуть тут ничего. да, чтобы не упало. Видишь, уже она схватилась. Это будет быстрее, потоньше кусочек. Какая прелесть. Ну, он еще не поджарилась. Ирина Евгеньевна просто. меня просто балует сегодня. Пир устроила по случаю моего приезда. А, ну да, вы же тоже сегодня приехали. Да фу, весь дым на меня идет, ее Да, просто. уходи. Я сейчас уйду, он на меня сюда придет. Очень. Давайте вилку. Вот, сделали с Ириной Евгеньевной. Вилька. Ага, данкище. Аромат потрясающий Так, хлеба просто. надо? Нет, не надо. Я тоже думаю, что не надо. Есть лимон еще. А, вы хотите... Мгм. Ну, можно, да. Я, правда, не таких заморских вкусов. Мне хоть как. Мне достаточно и просто кусочка маленького. Я покупаю лимончик. Потрясающе. Потрясающе. Слушайте, это же просто вы меня балуете. Вы меня Я и балуете. себя тоже балую. Мгм. Давайте. Я, правда, ничего не понимаю. Просто... Сам полей. Отжимай его на руку. Его отжимай. Много? Немного. Да, тебе, конечно, надо рыбу. Ты знаешь. Угу. Да, съела целую рыбу. Прелесть.
Слушайте, в час, в первом часу ночи жрем рыбу. Я не могу ее просто, я бы прям руками бы ее жрал. Честно, вот. Вот так вот. Ой, вкусно, вкусно пахнет. Вкусно. Угу. Садитесь. Уже ешьте. Прям руками. Не могу я вилкой. Ой, Ирина Евгеньевна, спасибо большое. Изыск. Вот так надо гостей встречать, понятно? Костер разводить не нужно. Не надо, да. Все уже есть. Все дома. И костер дома. И рыбу сами ловили. И рыбу, да. И рыбу водится у нас дома. Ничего мы не ловили. Она сама к нам пришла. На сковородку прыгнула. Она говорит, чем еще заниматься в первом часу ночи? Жарить рыбу красную. Да? На костре. Угу. Вкусно. Вот какие мукбанги надо устраивать, да, ребята? Знаете, на каждый день не напасешься рыбу красную-то. Вот Ирина Евгеньевна говорит, самое вкусное, самое оно, это вот жир вот этот вот. А я его бабушке отдаю всегда. Омега-3. Ну, когда покупаю вот эти вот куски Сейчас мы красные. коту отдадим. Омегу-3? Да. Хорошо, я согласен. И окошец тоже. Да. Кому-то вершки, а кому-то корешки. Он будет здоровый. А с меня и рыбки хватит. Так вот. Ну, видишь, она не сухая. Нет. Вообще сочно. И она прожарилась хорошо. Угу. Она раньше была готова. Да нет, ну, мне кажется, нормально. Мы все равно не испортили моими поддуваниями. Хоть где-то я пригодился. Если бы, как Пушкин писал, «О, лето красное, любил бы я тебя, когда б ни пыль, ни зной, ни комары да мухи». Можно было бы на речку, на Москву сходить, там устроить костерчик, там что-нибудь испечь, попечь, потом искупаться. Ага, в первом часу ночи. Не, ну сейчас-то весна, как бы еще, еще лето не началось. Нет. Хотя тепло. Как Ирина Евгеньевна сейчас говорит, ну что, куда пойдем есть-то? Я говорю, поехали в Москву, там где-нибудь посидим. Да, вот это было бы удовольствие 5 покушать там втроем. Да нет, можно было свою взять в тарелке, запаковать и поехать. Рекс, Москва, Можайск. Не надо выпить ничего? Не. Алкоголь? Не надо, зачем? А вы будете? Нет, не хочу. Вот я тоже не хочу. Потом, у нас еще целая неделя впереди. Я люблю, знаешь, какое сухое вино? Нет, называется ламбруска. Оно легкое. Надо выбрать день наквакаться. Наквакаться и в тину, да? Как И лягушки. И к Ирине Евгеньевне, к Ирине Игоревне Долженко поехать заниматься. С бутылкой коньяка. С собой, да? Прям там открыть. Угу. На рояле. Все, мои дорогие. Всем спокойной ночи. Не знаю, когда загрузится это видео. Плохо грузит.